молодые художники, когда начинают делать какие-то абстрактные вещи, они выливают на то краску, а потом так получилось, не получилось, насколько получилось, неважно, и придумывают подмену название. Мы уже стараемся так не работать, сначала ставится какая-то задача. Она выполняется хотя бы на 70%, если она уже выполнена, это успех. И ты отображаешь то, что ты задумал. И блоками я работаю на одну тему, одну картину. Я 5-6 картин. Это такой э, прием художников-информалистов. Информалисты это такое течение, которое примерно сто лет назад было зачато таким художником, как Кандинский, наверное, все знаете. Да? То есть сегодня, если ты сядешь в машину и поедешь в Париж, ты же не можешь останавливаться по дороге на автобале, там и вытаскивать книги и расстреливать природу. То есть это нереальная не вещь. Хотя станковая живопись была и будет всегда, она нужна народу и людям, но мы знаем, что искусство не для народа уже сегодня, а берем себе это отчет. И поэтому я еду за границу, смотрю. Вот Альпу я первый раз, когда увидел, я вернулся, сделал серию Альпы. Но не по дороге, не фотографии делаю, так как журналисты работают. да, А потом приезжаю домой, перерабатываю это у себя в голове и выдаю какую-то серию работы. Вот это информализм. То есть ты информируешь публику о том, что ты видел и где ты был.